Камермен, что, то есть у него и хилка, и, ну, короче, вообще у него все круто, ладно. Вот. Еще главное правило, то, что мы не можем брать из других раз юнитов и не ивент башни. Типа не надо, чтобы это писать в комментариях, почему я не взял вот этого сами Стримэм, он такой крутой. И из-за этого я не взял, потому что он и есть крутой. Ладно, все, предлагаю начинать. Надеюсь, все пойдет как надо. И мы не помрем. Ну вообще на самое сильное. И еще правило, которое должно быть, это каждый должен поставить одного это своего юнита, который у тебя, и прокачать его на максимум. То есть ты должен обязательно поставить каждого юнита. Сейчас, подожди, я тебе его поставлю. Она должна шпарить каким-то образом. Может, огонь добьет. Потому что огонь есть в виде 10 урона. Блин, я не добил. Ладно. Так, ладно. Ладно. Так. Ладно. У нас есть супер кубер камермен с инженерными сферами, так что он должен в этой тащить. Вот. Ну, как я говорил, должен каждый поставить своего юнита, который у него есть в инвентаре, и прокачать его на максимум. Чтобы хотя бы вот эти самые слабые были. Чтобы так было интересно. Ух ты, ё-моё, подожди-ка. Нет. Инженер должен справить. Нормально. Блин, у меня тюрьма так дорогая, я лучше не знаю еще, что поставлю. Еще сейчас скоро босс будет. Вот. То есть, честно, уже что-то не так уж сильно. И продвигаемся. Ну понятно, сразу прокачался. Ладно, что-то делаем. Ладно, что-то тивбумы делать. Только, возможно, я ее не туда поставил, ну ладно. Да, не знаю. Тут, блин. Я даже. Ну ладно. Я сегодня не знаю, либо вот на что копить, в принципе, я не знаю. Либо сейчас просто копить на миг, либо сейчас качать юбу. Я не знаю. Что, в принципе, и делать. Мне кажется, лучше тивиум накопить, чтобы я не знаю. Хоть что бы было. Либо смысла мне нету. До каких-то титанов. Я не знаю. Ладно. Ну блин, у него инженеры, у него фермы. Он камерамены будут это в общем тащить, потому что спикерменов там у спикерменов там 3 юнита только. У меня, конечно, 6 юнитов, но и ветовские не будет спот, так как с ними можно на изи пройти. Вот. Чтобы это не так уж легко было. Только это меня нравится, что босс слишком. Босса слишком много. Да, у него инженеры, конечно. Ну, уже ладно, у него инженер прокачал, но как будто. Так, это все равно выживем. Я сейчас пытаюсь сиву, хотя прокачать, может она что-то будет хорошо стоить на максимальном уровне. Да, все прокачал. Только что-то это не то. Надо было. Ну блин, там. Блин. Извините. Ну ладно, хотя. Эта игра будет долгая, явно. Ну из Блин, косарь надо еще, нужен косарь.
Это имба, да. О, Мотоз мене так. Да. Та самая легендарная песня. Все, на максимум. На нашей задаче надо задепать это все дело, но мы не можем. Вот. Еще идет вот это. Мы еще должны каким. У меня есть TV. У меня есть TV Magic. У меня есть TV Magic. Так, все. Жги его, жги! Нет, это просто. Я лучше TV-мена поставлю. Там еще вот этот стреляет хоть как-то. Ну, ой, плохо. Он не может нормально первым прокатить, потому что мы не можем хорошо затефать это все. Я тогда сюда вот этого тиммейтчика поставлю, чтоб, я не знаю, хоть что-то было. Понятно. Понятно. Вот он. Да я даже думал, что он намного лучше TV-Woman, как будто. Ну и даже просто что посмотреть, то, что у него вот такой радиус АУЕ, а у TV-Woman вот такой. Рано. Сейчас тогда прокачать TV-Woman на максимум, может там будет. Кирдаун. Моя 1000 в 0.5. Сейчас там главное... Главное задача просто задефать все войны, чтобы наш камерамен это ферму прокачал. Да, раскачался. Кажется, да. Потому что в любом случае добьем, мне кажется. Отлично, все, мне уже нравится. Мне уже нравится. Так. А чё? Там вроде у TV-Woman там это плюс радиус, но плюса нету. Она без... Еще ставить можно, да, без проблем. Имеется в виду то, что обязательно должен быть... Да. Да, каждый... Вот теперь да. Но по логике я должен с этим разбираться, с АУЕ, но у меня здесь кто-то... Ну, хотя ладно, у меня здесь кто-то работает. Это подбивает. Ну во. Не мать. TV-Woman ничего. Почему она такая дорогая? Че он... Не, она дорогая. Она... Я не знаю, просто... Ее даже никак выбить. Такие манаки. А, он уже... Он уже... О, он уже одного инженера на максимум сделал. Сейчас выйдет машинка и все. И она... Да. И она уже все наши фильмы... Одна машинка. Сейчас добьем этого еще.
Ну, большого туалета мы это... Молодочку ночь соло убили. Вон, я потом... Сейчас я этого там самого. 1.0. Да. Давайте так, ребята. Если вам этот ролик понравится, то мы сделаем... Нет, мы тогда так же здесь сделаем, но мы камерамен играет, он будет без фермы. Без фермы. Вот так вот, короче. То есть прохождение Нетмара буквально без фермы. Вот. Если вам этот ролик понравится. Давайте, например, 5 лайков. 5 лайков на вторую часть, где уже никто будет без ферм. А, 4-5. Да. Так, ну, вот тут все машинки. Машинки слазим. Так, нам можно скинуть. Сейчас это я жду. А да, тут машинки, они наших винтов заменят. Ну да, инженеров можно только 2. Да, 4 можно. Да все, какие у него фермочки уже? Ферма уже 4-го. Еще начну то, что без автоскила, потому что с автоскилом наверняка ужасно было бы. Да. Тут должен быть я работать. Хотя не знаю, работали бы они. Но это уже на 3-ю часть с автоскипом. С автоскипом без ферм. Да, с автоскипом без ферм 3-й часть это... Это все, это без меня, я не хочу уже так делать. Ой. Ну! Ладно. Ну это же нормально. Хотя нет, давайте поменяем. Давайте на... Хотя не так же. Так, качаю титана. Да. Мы, кстати, уже отъели давно хпшки наши. Вот туалет. Да. Мне кажется, потом это уже можно и на автоски перейти. Потому что потом уже здесь с АОЕ будут уже и будет что-то наносить. Да. Я надеюсь, там новый мифик как раз должен добавиться. Это, надеюсь, Спикермен будет. Да не. Да. То есть уже на 3-ю часть.
Да. Да. У нас много чего. Например, у меня есть Стиви Вумен, который я вообще не рекомендую. Да, ну это полный, я не знаю, просто ужас за огромные деньги. Еще смысл в том, то, что ее найти еще не так просто, потому что... Ого. А еще она сама нигде не выбивается, кроме чем донат. Только задонатить надо, чтобы ее получить, либо сейчас просто через трейд, у кого есть это. Ну сейчас по логике... Да, сейчас по логике мне просто нужен инженер выбить. И все, у меня все юниты. Все юниты, орден, т.д. все у меня. Там будут вообще ими. Так, ну вот уже 3.0 подъехали. Они прям... Ну как я и говорю, тут это большую часть делают камерамены. У них и фермы, и самые ДПСные юниты, а эти там камерамены. Нет. Не принимаю. Я спрятался. Так, ладно. Титан Мэном. Ну, кстати, на максимуме Титан Тимэн, он хороший. То есть, вот его статистики посмотреть, и, ну, блин, хороший. Только дорогой какой для леги. Так, теперь я поставлю, пожалуй, своего мифика вот сюда. У меня потом вроде радиус будет оставать, то есть все, так что нормально. Блин, я тут ничего не вижу, тут спикерменами заставили, блин. Ужас. Хотя как долго на автоскипе пойдем? Это просто и смотря. Я качаю. Я вот качаю мифика, качаю. Вон это хорошо дамажит, тогда можно и на автоскипе, в принципе. Только... Не, все, до конца. А все, это такая, это сложно, чтобы было не так легко. А то, это, любой может это легко пройти. Куда я зашел? Туда я не зашел. Да, я не зашел. Не твой! Ладно, а я уже где? Я в Роблоксе. Так, а что, и стоять нельзя мне? Бегать. Я тут уже внутри, потому что там уже все заставили, блин. Чтобы черт каких туалетов разбить. Все застав. Я помогу. Не переживай. Сколько? Откуда? Чё так много? Да я вижу. Я мой, подожди, я. Так еще поставить мне этого.
Ну вот, все, ну все, тут уже АУЕ работает, я здесь титанов, тивименов понаставлял, тут АУЕ теперь работает. Только, блин, приходится как еще место искать где-то. Ну, блин, как будто я думал, челлендж будет посложнее. Я думал, челлендж будет посложнее. А вначале, да. Вначале один босс все-таки прошел. Да, да. Мне кажется, если на второй части там будет усложнение, то мне кажется, там уже будет так сложно. Без фермы, как фермы. Это будет... Да, да, надо. Ну я говорю, тиву как будто не надо ставить ее вначале, надо ставить какого-то либо большого тивимена, либо тиви... Не-не-не, все, как рискую. А, все, мы уже на финале. Мы уже на финале. Прошли за 20 минут. Да-да-да, как две обычные наши катки. Ну да, 20 минут прошли. Все, прошли на легке. Все. Просто легко. Ладно. Я надеюсь, то, что вам понравился видеоролик. Как я говорил, ставьте 4-5 лайков. Сколько будет. Мы сделаем вторую часть, где уже камерамены будут без фермы. Ладно, на этом будем прощаться. Желаю счастья, здоровья, главное, удачи, потому что удача самое главное, у меня ее нету. Вот. Да. С вами был я, и это еще 2 человека. Вот, например, вот, и... да-да, Виталий был, название мультик. Ссылка будет на него в комментариях. Так что заходите, мне тоже интересный контент. Ладно. С вами прощаюсь. С вами был я, Проходка. Всем пока. Всем пока-пока-пока. Пока.